Російські загарбники мріють просто повернутися додому живими, а дії збройних сил України викликають у росіян нервові зриви і бажання лікуватися в черговій перехопленій СБУ розмові. окупант, який дислокується на Херсонщині, розповідає про велику кількість трупів та поранених і про те, наскільки розбита й понівечена. Територія навколо. Він уже не уявляє, як це жити звичайним життям у мирному місці. Якщо повернеться, планує об'їздити церкви та монастирі, але хіба можна замолити ті гріхи та звірства, які рашисти чинять в Україні? Я так заебало, это все, їбать. Файнушка, ебать, меня та вообще заїбала. Я хочу вам і ради, я вас люблю. Скоро вернусь, что все будет хорошо. Вернусь домой. Я знаю, что я вернусь домой. Я уверен, что я вернусь домой живым и здоровым. В первую очередь, что я сделаю? Я поеду. Я поеду на кладбище к той бабушке, потому что это мой ангел-хранитель. В церковь потом я поеду, в Топловский монастырь. Я, по, я все церкви объезжу. Я знаю, что Гос, Господь Бог бережет меня приедешь ты все расскажешь на, на всю жизнь на всю жизнь я на всю жизнь болен ебать я знаешь сколько этих трупов увидел которых ты в жизни не видел просто без головы без ног без туловища без чего ебать вообще просто которые в цинках приходят ебать туда собирают просто скидывают просто части ебать какой-то кусок тела скидывают ебать и все ебать просто вообще просто мрак и вылечить этого никогда. Здесь мясо, здесь пизда. Сегодня я наших шесть трехсотых. Вчера четыре триста. Ну короче, я я все. Я знаешь, я честно не представляю этот мир, где надо платить деньги, где на... где ездят машины, где ездят люди. У нас просто здесь как не ездят машины. Тут разъебанные mm -hmm. дороги видеокамеры, тут разъебаны посты ДПС, тут э, возле постов ДПС э, танки взорваны, тут все взорвано, тут просто, тут нет, тут, тут, тут людей нет, просто. вы, тут просто, ну, хаос, просто ты, ты не представляешь, что, что вы не представляете, что здесь творится, я тебе говорю, лечиться сразу же надо здесь пизда. Я не представляю, как это вообще. Я вообще не представляю, как я могу вернуться к нормальной жизни.